Всем привет, я Артем Балянок. Этим выпуском я начинаю небольшую серию рассказов и размышлений о том, каким командам в каких дивизионах Национальной хоккейной лиги суждено побороться за Кубок Стэнли. И, соответственно, у каких команд шансов на такую борьбу, скорее всего, не будет. Начинаем мы эту серию с Атлантического дивизиона. Дивизиона, в котором, возможно, по мнению многих, расположены, наверное, 3 из 5 топ-команд НХЛ в данный момент. Но при этом расстановка сил чрезвычайно неравномерная. И нетипичная для Национальной хоккейной лиги разница в классе и в силах команд, катастрофически существенная. Поговорим же об этих командах. Топ-3 команды в Атлантике. Двери по направлению к Кубку Стэнли, для которых открыты. Это, конечно же, Tampa Bay Lightning, Торонто Maple Leafs и Boston Bruins. Lightning и Maple Leafs в известной степени напоминают Winnipeg Jets. Напоминают потому, что у них есть устрашающие силы, ударная мощь в атаке. У них есть просто плеяда молодых сверхперспективных игроков. И игроки из обеих категорий находятся на долгосрочных контрактах. И поэтому в ближайшие несколько лет эти 3 команды, Leafs, Lightning и Jets, однозначно претенденты на чемпионский титул. У Lightning есть существенное преимущество над Торонто. В составе флоридской команды есть Виктор Хедман, удивительного качества защитник. Есть Райан Макдона, еще один столб обороны. Есть Андрей Василевский, финалист в конкурсе на Vezina Trophy. И есть восходящая звезда НХЛ и защиты Михаил Сергачев. В плане огневой мощи Tampa Bay как минимум конкурентоспособны в сравнении с Торонто. У них есть Никита Кучеров, вполне возможно лучший игрок Национальной хоккейной лиги в данный момент. Среди тех, кого не зовут Конор Макдэвид, например, или Сидни Кросби. Но мы говорим о молодежи. А в тандеме со Стивеном Стемкосом первое звено Tampa Bay выглядит попросту устрашающе для соперников. И совершенно шикарно для поклонников хоккея. При этом Брейден Пойнт вышел на уровень одного из лучших центр-форвардов второго звена в Национальной хоккейной лиге. При этом, кроме того, что он умеет забивать, он еще очень четко играет в двусторонний хоккей. Вспомним, что именно звено Брейдена Пойнта нейтрализовало жуткое, кошмарное, мега первое звено Boston Bruins в плей-офф. Звено, в котором играет Брэд Маршан, Дэвид Пастернак и, конечно же, Патрис Бержерон. Тут же стоит отметить великолепную работу Стива Айзермана как генерального менеджера команды. Вышеупомянутые Кучеров, Стемкос, Макдона и Хедман находятся, естественно, на выгодных, но долгосрочных контрактах. Стиву Айзерману, правда, придется вновь проявить свою находчивость и изобретательность как бизнесмена в тот момент, когда придет время продлевать контракты с Брейденом Пойнтом и Андреем Василевским, но неоднократно мы убеждались в том, что он знает, как правильно разбираться с потолком зарплат, при этом оставляя нужных игроков в команде. Так что не сомневаюсь, что и в этот раз он также справится со своей задачей без проблем. В общем, Tampa Bay, несомненно, топ-команда Восточной конференции. И, судя по составу, она останется на топ-позиции еще довольно надолго. Но здесь многое зависит от Торонто Maple Leafs. Причем не от команды в целом, а от одного недостающего составляющего звена. А именно защитника, бросающего справа, но защитника элитного уровня. Подобный защитник — это тот самый кусочек головоломки, которого сейчас не хватает Торонто для того, чтобы завершить перестройку команды. Кроме этого игрока, у Торонто, по сути, есть все. Они подписали Джона Тавереса, одного из лучших центр-форвардов, если не лучшего центр-форварда в Национальной хоккейной лиге в данный момент. Те же Таверес и Кедри подписаны на долгосрочные контракты. Морган Райли, защитник номер 1, также находится на долгосрочном соглашении с командой. Генеральному менеджеру команды, правда, пока что еще предстоит немножко поработать с Уильямом Ньюлендером, чей контракт пока полностью не подписан. Плюс остаются вопросы по Марнеру и Мэттису, поскольку эта тройка игроков, по сути, может потребовать что-то в пределах $21 миллиона в среднем за сезон.
что, в общем-то, сравнимо с теми же цифрами, которыми оперирует в плане контрактов Драйзайтл и МакДэвид в составе Эдмонтон Ойлерс. Но Торонто Мэйпл Лифс говорят, что место под потолком зарплат есть, и этот вопрос будет урегулирован. Это лишь временный момент. Ну и, собственно, тот факт, что в команде будут играть Мэтьюс, Марнер и Нюландер, был один из ключевых моментов, в силу которых Таверес согласился перейти именно в Торонто Мэйпл Лифс. Таким образом, учитывая то, насколько сильный состав собрался в Торонто Мэйпл Лифс, можно по-хорошему завидовать поклонникам этой команды в течение предстоящих, наверное, лет 5. Это настоящие претенденты на завоевание Кубка Стэнли. Бостон Брюинс. У них ситуация несколько отличается от ситуации в Торонто и Тампе. Команда не настолько молодая, но тем не менее, это по-прежнему очень сильные претенденты на завоевание главного трофея. Пускай, возможно, их период потенциального чемпионства не настолько широкий, как у вышеупомянутых команд. Итак, Бостон. Капитану команды Сдэна Харри сейчас 41 год. Патрису Бержерону сейчас 33 года. Дэвиду Крейчи 32. Дэвиду Беккесу 34. Но при этом, наряду с этими мега-ветеранами, еще полными потенциала и скорости, играют очень интересные молодые парни. Тот же Дэвид Пастернак, которого брали в команду для того, чтобы он эффективно отыгрывал двусторонний хоккей, превратился в настоящую звезду команды. Он провел потрясающий сезон и, по сути, сейчас может начинать требовать отдельную раздевалку, подобно суперзвезде Голливуда. Ну, образно выражаясь, конечно же. Хоккей всю эту пудру не любит. Чарли Маковой при этом выглядит очень надежно в защите. Он вполне может в какой-нибудь прекрасный день завоевать Норрис Трофи. Джейк Дебраск провел отличный дебютный сезон. Он врывается на пятак и разрывает вратарей и ворота. Ну а Райан Донато проснулся к завершению сезона, словно выпил необходимую такую чашку кофе перед занавесом и продемонстрировал отличный потенциал. Ну а Маршан по-прежнему в отличной форме, его ненавидят все, он купается с любовью в этой ненависти, он постоянный претендент на завоевание звания лучшего игрока. И Тука Раск, вратарь команды, также в блестящей форме. Так что Бостон по-прежнему сила, с которой необходимо считаться. Несколько сезонов у Бостона по-прежнему остаются для того, чтобы серьезно претендовать на завоевание главного трофея. Приоткрыть дверь на пути к чемпионству в Атлантическом дивизионе могут Флорида Пэнтерс. Они не прошли в плей-офф сезона 2017-18 в последний игровой уикенд. Было жутко обидно. Они продемонстрировали отличный игровой потенциал, и поэтому нет сомнений в том, что в этом сезоне они вновь будут бороться за выход в плей-офф. Основная причина успеха команды – это Александр Барков. Александр из потенциально яркого игрока превратился в настоящую звезду хоккея. Он двусторонний игрок, отыгрывающий сумасшедшее количество времени на льду и при этом демонстрирующий игру уровня центр-форварда первого звена. Кроме него в топ-6 в составе Флорида Пэнтерс входят Трочек и Джонатан Юбердо, которых незаслуженно недооценивают иногда в критических замечаниях. А также пришедший в команду Майк Хоффман, а также Евгений Додонов и Ник Бюкстед по краям. Аарон Экблад, Кит Йендл и Майкл Мэттесон, они словно копьеносцы в защите команды. Основные игроки Пантер подписаны на долгосрочные контракты в данный момент. И кроме того, в системе уже появились очень яркие молодые игроки, потенциальные звезды. В университетском хоккее Хенрик Боргстрём демонстрирует очень интересную игру. У него есть шанс дебютировать в Национальной хоккейной лиге в этом сезоне. И при этом Оуэн Типпет и Алексей Хепаниеми в младших лигах также очень здорово забивают, набирая совершенно сумасшедшее количество очков и также демонстрируют блестящий потенциал для лучшей лиги на планете. Есть, правда, вопросы относительно вратаря команды. Ну, то есть, понятно, что Роберто Луонго скорее рано, чем поздно завершит карьеру. Но сможет ли Джеймс Раймер
занять место первого голкипера номер 1 в команде? Вот главный вопрос в данный момент. Тем не менее, это основной вопрос, но в целом в команде все неплохо. И это однозначно претенденты на выход в плей-офф. Что будет насчет борьбы за Кубок Стэнли, совершенно отдельный вопрос. Но команда опасная, и ее ни в коем случае нельзя списывать со счетов. И это хорошо. Buffalo Sabres. Им, конечно, хочется стучаться в дверь борьбы за чемпионство, но в данный момент команда проходит через процесс перестройки. По-прежнему. Несмотря на то, что Тавареса подписали Торонто Мэйпл Лифс, Buffalo Sabres, по крайней мере на бумаге, выглядит как команда, чей состав был усилен наилучшим образом в межсезонье. Вот смотрите, ушел Райан Райли. Это, конечно, потери существенные. Но Buffalo Sabres подписали Джеффа Скиннера, Конора Шири, Патрика Бергунда и Владимира Соботку. И эти подписания, откровенно говоря, перевешивают мастерство Райана Урали. При всем к нему уважении. Кроме того, сверхперспективный Кейси Миттельстад, вообще Миттельстад его называют в Америке, Миттельстад почему-то по-русски, разберемся, но он, конечно же, предпочитает Миттельстад. Так вот, он проведет полный сезон, на него возложены огромные надежды Buffalo Sabres. И при всем при этом, в драфте 2018 Buffalo Sabres под первым номером заполучили в свое распоряжение ярчайшего защитника Расмуса Далина. И он наверняка дебютирует в сезоне 2018-19. Ему лишь 18 лет, поэтому ожидать от него огневой мощи при подключении к атаке пока что, возможно, рановато. Тем не менее, задача для него заключается в данный момент играть на шатдауне, на нейтрализации игры соперника. С этим он должен справиться очень здорово. И благодаря тому, что Далин сможет взять на себя серьезную часть ответственности, эта сверх часть ответственности отвалится от Расмуса Ристолайнена, который, конечно же, здорово играет в защите, но также эффективно подключается к атаке. Таким образом, его услуги будут несколько освобождены, и он также добавит огневой мощи команде. Таким образом, Buffalo Sabres наряду с Arizona Coyotes и Colorado Avalanche занимается очень интересной работой по перестройке команды. Но пока не начнется сезон, пока не пройдет его существенная часть, ну так, к Новому году вообще нужно рассматривать этот период, слишком оптимистично говорить о выходе в дальнейшую часть чемпионата после регулярного сезона было бы скоропалительно. Так что придется подождать. Тем не менее, сезон у Buffalo Sabres должен быть интересным. Но и остаются 3 команды, для которых даже стук в дверь плей-офф пока что выглядит как занятие совершенно бесполезное. И это команды-легенды. Detroit Red Wings, Montreal Canadiens и Ottawa Senators. Detroit Red Wings. И здесь удручающий статистический факт. У команды из Детройта осталось наименьшее количество запаса, финансового запаса под потолком зарплат. Почему? Потому что они, по сути, похоронили себя в дорогостоящих контрактах с ветеранами. При этом мы говорим о контрактах с такими игроками, как Фрэнс Нилсон, Дэрен Хелм и Джастин Эбделкейдер. В то же время Дилан Ларкин и Энтони Манта превратились в настоящих лидеров команды. А на драфте Detroit Red Wings под 6-м номером сумели заполучить Филиппа Задину, что само по себе небольшое хоккейное чудо. Тем не менее, наличие дорогостоящих ветеранов, возможно, мешает команде заполучить тот самый драфт-пик номер 1. В силу того, что, несмотря на обитание в области дна Национальной хоккейной лиги, до самого дна Red Wings пока что не добрались. Ну а следующим летом, если Красным Крыльям удастся подобраться ближе к тому самому днищу, у них появится шанс заполучить будущую мегазвезду по имени Джек Хьюз. Ну а в этом сезоне Detroit Red Wings, возможно, приходится рассчитывать на то, что Хенрик Зеттерберг, как бы прискорбно и цинично это ни звучало, продолжит испытывать проблемы со спиной и не сможет внести свой вклад в общую копилку команды. То есть в данный момент проигрыш принесет Red Wings гораздо больше пользы, нежели победы. В данный момент они находятся
в годах от того, чтобы вновь превратиться в конкурентоспособную команду не только в Атлантическом дивизионе, но и в целом в Национальной хоккейной лиге. Монреаль Канадиенс – самая титулованная команда в истории Национальной хоккейной лиги. И в течение нескольких лет, в особенности в тот момент, в те годы, когда Керри Прайс находился на пике формы, они выглядели как клуб, способный сражаться за главный трофей. Но помимо Керри Прайса в команде был еще и Пике Субban, был еще и Макс Пачаретти. Пике Субban отдан в Нэшвилл, Макс Пачаретти пока находится в такой туманной неизвестности относительно своего будущего в команде. Так вот, Керри Прайс, ему сейчас 31 год. Для него начинается первый из 8 лет дорогостоящего контракта, 10,5 миллионов долларов в год. При этом вспоминаем, что в 2 из 3 предыдущих сезонах он пропустил существенные отрезки сезонов из-за травм. Субban был обменен на Шея Уэбера, которому сейчас 33 года. При этом Шей Уэбер пропустил практически полсезона из-за разрыва мениска. Но у него при этом сохраняется контракт еще на 8 лет стоимостью 7,86 миллиона в год. Макс Пачаретти начинает пока что завершающий год существующего контракта, и нет конкретной информации относительно того, останется он в команде или нет. Кроме этих парней, в составе Монреаль Канадиенс есть еще ряд дорогостоящих ветеранов. Тот же Эндрю Шоу, тот же Карл Олзнер, например. Марк Бержевен, генеральный менеджер команды, делает все, что может для того, чтобы этот, по сути, тонущий корабль удерживать на плаву. И, возможно, он даже ангажирует задрафтованного по 3-м номером Еспери Котканиеми, но вряд ли такое решение спасет команду. Но кроме Котканиеми, Монреаль Канадиенс нужен еще целый ряд кирпичей, из которых строится непреодолимая стена, в которой Монреаль Канадиенс скорее поздно, чем рано, но превратятся, вновь обретя статус непобедимой команды. Но в ближайшие годы, к сожалению, мы это не увидим. Оттава Сенаторс. Ну а здесь вообще мрак, откровенно говоря. И сложно вспомнить ситуацию, которая выглядела более мрачно для какой-либо еще команды в последние годы. С одной стороны, они заполучили Мэтта Дюшена, но при этом потеряли целый ряд ключевых игроков и, что важно, драфт-пиков. В том числе, кстати говоря, потенциальный драфт-пик номер 1 в драфте 2019, который они отложили в пользу Колорадо. Хоффман ушел. Марк Стоун в следующем сезоне станет неограниченно свободный агент. А Эрик Карлсон, лучший игрок команды в истории, находится в настолько сложной ситуации, что, по сути, развод, горький такой, тяжелый развод с Оттава Сенаторс, ситуация неминуемая и может произойти в любой момент. Слухи эту ситуацию окутывающие разнятся и меняются день ото дня, но ясно одно. Эрик Карлсон, капитан команды, оставаться в этой команде не хочет. В системе команды есть потенциально интересные молодые игроки. Томас Шабо, очень яркий защитник, потенциально он вообще может превратиться в защитника номер 1 в долгосрочной перспективе. Логан Браун, выдающийся плеймейкер. Колин Уайт, всегда создающий угрозу, играет в двусторонний хоккей. Дрейк Беттерсон постоянно улучшает свои бомбардирские качества. Ну и Брэди Ткачак, задрафтованный под 4-м номером в 2018 году, он просто потрясающий пауэр-форвард. Но учитывая сложность ситуации, создавшейся в Оттава Сенаторс, очень сложно, даже оптимистично надеяться на то, что они превратятся в конкурентоспособный клуб в ближайшие несколько сезонов. И кроме того, пока нет никаких гарантий, что Оттава Сенаторс сохранят прописку непосредственно в Оттаве. Но зато пока что могут радоваться поклонники Тампы, Торонто и Бостона. Продолжим рассказ в следующем выпуске. Следите за апдейтами. С вами был Артем Балянок.